И начнем, пожалуй, с хороших новостей. Сколько бы ни лобызался Лукашенко с президентом Международной Федерации Хоккея Рене Фазелем, а чемпионата все равно не будет. Такое решение принял Совет Федерации на вчерашнем заседании. И объяснил это нежеланием подвергать опасности спортсменов и участников чемпионата. Оно и понятно, мировое сообщество прекрасно понимает, что белорусы живут в условиях насилия и беззакония со стороны так называемых властей. Правда, пока не ясно, где именно пройдет чемпионат мира по этому зимнему виду спорта. Вероятнее всего, турнир проведут только в Латвии для упрощения правил безопасности и переездов в связи с пандемией. Это вызвало много критики, в том числе и российских политиков. Кремлевские депутаты не упустили возможность облить грязью Латвию, посоветовав им, к примеру, выкрасить клюшки в розовый цвет и бегать в юбках по льду. Что ж, в воспитанности российских чиновников мы никогда не сомневались. Сдал соседа, получи грамоту. Увы, речь идет не про 1937 год, а о суровых реалиях современной Беларуси. На днях в администрации Ленинского района Минска наградили так называемых дружинников из отряда «Антивандал». Это минчане, которые создали организованную группировку, чтобы очистить город от любого инакомыслия. Примечательно, что именно этими гражданами милиция должна была бы заинтересоваться в первую очередь, ведь своими действиями они грубо нарушают Конституцию Беларуси. В частности, статью о том, что идеология общественных объединений и социальных групп не может устанавливаться в качестве обязательной. Однако милиции уже давно не до законов, поэтому для нарушителей силовики организовали роскошный банкет с белыми розами, на котором те с блаженными улыбками рассказали, как отлавливали и сдавали неправильных белорусов. Например, отмеченная за особые заслуги Ольга Забела хвасталась личным участием в задержании художников в своем дворе. В результате ее действий 20-летняя девушка, которая нарисовала на асфальте «Живе Беларусь», оказалась на 2 месяца за решеткой. Остальные участники шабаша дружинников, вероятно, побоялись озвучить свои сомнительные достижения на камеру. Вместо этого они льстиво растеклись словами благодарности милиции. Поблагодарить их за то, что они сохранили наши дома. Спасибо им, что они сохранили наши семьи. Спасибо, что они сохранили наши рабочие места. Спасибо, что они не предали нас и не продали. Действительно, эти люди заслуживают награды, причем особой, имени Павлика Морозова. Самый популярный информационный портал Беларуси Тутбай окончательно лишен статуса СМИ. Такое решение экономический суд Минска принял еще в декабре прошлого года, а в силу оно вступило сегодня, после того, как жалоба представителей медиа была отклонена. Напомним, что во время избирательной кампании 2020 и последовавших после нее массовых протестов портал получил 4 письменных предупреждения от Министерства информации за свои публикации о том, что на самом деле происходит в нашей стране. Такие меры нелегитимная власть традиционно использует для борьбы с независимыми медиа с помощью предупреждений, которые выносятся по надуманным поводам. Немало популярных газет лишилось возможности выходить в печать. Однако Тутбай работает исключительно в интернете, поэтому ключевым последствием лишения статуса СМИ для портала станет то, что его журналисты теперь не смогут на законных основаниях освещать массовые мероприятия. По словам главного редактора Марины Золотовой, отсутствие статуса – это не проблема. Гораздо важнее ситуация с независимыми журналистами, которые продолжают находиться в тюрьмах только за то, что добросовестно выполняли свою работу. В некоторых цехах бобруйского деревообрабатывающего предприятия «Фандок» не намного теплее, чем на улице. После того, как в местном телеграм-канале появился пост о 10-градусном морозе в помещениях завода, пропагандистские СМИ сразу же поспешили оправдаться. И выкатили сюжет, в котором руководство «Фандока» объяснило, что лютый холод в цеху – это явление, в общем-то, нормальное. И вообще рабочих тепло одевают и доплачивают им за работу в условиях низких температур. При этом в кадре оказались те самые производственные помещения, а также элемент обстановки, от которого у любого специалиста по технике безопасности волосы встанут дыбом. Речь идет о газовой тепловой пушке, которая стоит возле станков, от которых летят искры и древесная стружка. В совокупности все это создает смертельно опасное комбо, когда в любой момент цех со всеми, кто в нем работает, в буквальном смысле может взлететь на воздух. К слову, такие ситуации на Фандоке уже случались, были и пострадавшие. Тем не менее, руководству предприятия нет никакого дела ни до техники безопасности, ни до того, что рабочие, которые целый день проводят на промерзлом холоде, вынуждены спасаться с помощью взрывоопасных приборов.
Не подчинился законным требованиям кассира, получил первый в Беларуси штраф за нарушение масочного режима. Таким оказался итог похода жителя столицы Сергея за орешками в гипермаркет «Грин». Мужчина принципиально не хотел надевать защитную маску в помещении, поскольку, по его мнению, они не про вирус, а про принуждение. Однако позиция торговой точки по этому поводу оказалась иной. Есть постановление Мингорисполкома об обязательном масочном режиме, значит, его нужно исполнять. В свою очередь, Сергей уверен, что данное распоряжение носит рекомендательный характер и не основано на действующих законах. Слово за слово между ним и кассиром возник спор, в результате которого на место прибыла милиция, составившая на покупателя протоколы за хулиганство и неподчинение требованиям сотрудникам при исполнении. Впоследствии за такие злодеяния суд наказал мужчину штрафом в $100. Любопытно, что тренд на неношение масок в Беларуси задал никто иной, как Лукашенко, который еще недавно призывал всех снимать средства защиты и дышать свежим воздухом. И показывал на личном примере, как это делать, заходя в инфекционные больницы, не прикрывая лица. Впрочем, советчик из нелегитимного не лучшая модель для подражания. И это все на сегодня. Не забывайте подписываться, ставить лайки и писать комментарии для продвижения данного выпуска. До встречи завтра и живе Беларусь!